Ребята, привет. И извиняюсь, но сейчас ролики почти будут выходить очень нечасто. Вот когда я поправлюсь, тогда и будут выходить ролики, потому что я заболел. Температура 37,9. Пока я не поправлюсь, и ролики выпускаться на этом канале не будут. Но если что, потом я, когда поправлюсь, я буду снимать еще больше роликов за те, которые я пропустил. Ну, ладно, ребята, вы поняли меня. Надеюсь, вы не обидитесь. Поддержите меня лайком, чтобы я быстрее поправился. И как можно чаще сегодня выйдет видос. Давайте, ребята, поддержите меня.